guys, in this video I'm gonna to add water into the boiling oil. In this bucket 2 liters of vegetable oil. When it starts to boil, I will add some water in this bucket. I poured water into a condom and now I will throw it into the bucket. It's very dangerous, please don't try this yourself. Все, парни, работаем. Стрёмно, Ёп. Это было очень круто, ребят. Офигеть. Класс. Все, готовы? Ага. Все, сдохло. В общем, ребят, такой выпуск был. Я надеюсь, вам понравилось, и вы мне вляпаете вот такой вот огромный жирный лайк, такой же горячий, как было это пламя. Не забудьте подписаться на канал. И, в общем, ребятки, всем пока. Класс!